Читаешь такие рекомендации и даже не знаешь, насколько они верны. Вот, к примеру, это средство из 3 ингредиентов выведет мокроту и токсины из ваших легких. Лучшее средство от кашля. Но у многих токсинов и слизи в организме много, поэтому все кашляют, чихают, сопли. И вот видите, как они пишут, в случае накопления мокроты и слизи в легких увеличивается риск легочных инфекций. Ну, то, что сейчас актуально в 2020-2021 году. Потребление токсичных продуктов питания и молочных продуктов способствует кислой среде в организме, потому что вызывает развитие опасной мукоидной мембраны в кишечнике. Она мешает накапливаться питательным веществам. Выделение во время кашля мокроты белого и серого цветов является признаком ОРЗ. Мокрота темно-желтого цвета указывает на вирусные или бактериальные инфекции, синусит или инфекции нижних дыхательных путей. Видите, как по цветам различается. Рекомендуем вам средство для очищения легких, для приготовления которого понадобится всего лишь 3 ингредиента. 1-2 чайные ложки сухих листьев коровяка, 1,25 стакана кипятка, 1-2 чайные ложки меда. Приготовление. Дайте воде закипеть. Через ситце опустите листья коровяка в горячую воду. Оставьте на 15 минут. Можете добавить мед. Листья коровяка стимулируют удаление слизи, в частности слизи, накопленную в легких. Это средство позволяет вывести из легких слизь и мокроту, отделяя ее от стенок легких. Видите, такой они дали рисуночек. Токсины из ваших легких. Но открыть вот этот коровяк, тут смотрим, видите, вот это такое растение. Вот оно. Может, кто и видел его где-то у себя. Он еще крупнее. Вот такие листья. Ну, может, в аптеке оно продается, то вроде как-то оно и растет кругом, мне кажется. Что-то такое знакомое. Они растения как бурьяны, а оказываются самые полезные, видите. Но сейчас мы вот прочтем за него подробнее. Это цветущее, коровяк цветущий, медвежье ухо, еще спросить, 2-летнее травянистое растение, природный ареал. В Евразии он растет, видите, но у нас он растет. И тут они пишут, покрыто чем, ну кто хочет, остановите. Вот такие тычинки, пыльцу, отвар соцветий, но тут указано в основном для кишечника. Но раз и в кишечнике отслаивает, то, наверное, и в легких вам поможет. Но видите, что оно не горькое, а сладенькое, как пиктусин, то лекарство или что-нибудь такое. Может, действительно в этом рецепте есть свое это. А тут они пишут, что значит щелочная среда. Когда вы кушаете натуральные продукты, вот натуральные, то у вас щелочная реакция крови. А когда мясо жареное, вот это все мертвую пищу, которая переваренная, пережаренная, то кислотная реакция у вас идет. Надо с питания все начинать, тогда не будет никаких болезней. А так попробуй, когда каждый день вкидываем в себя кучу всякого непотреба, а потом удивляемся, откуда же оно здоровье. А тут вот видите табличка, если хочется, то причина. Кислого нехватка магния, соленого нехватка хлоридов, морской соли надо добавлять. Морская капуста сушеная, сладкого, жирной пищи, пережаренной еды, твердой пищи. Хочется, если много есть, то видите, что тогда нехватка триптофана, тирозина. Сладкий картофель, топинамбур, посмотрите на YouTube канале, у меня есть про него. Легко растет и много урожая. Аппетит пропал, хлеба, шоколада. Ну вот я еще вниз протянул, что кто захочет, вот посмотрит, что ему хочется и в чем причина. Ну тут на YouTube канале зайдите, в поиске наберите здоровье или питание, или в плейлист уже определенный посмотрите, и соответствующее видео вы увидите.